У 21 столітті особливо важливого значення набуває інформація, і найбільш зручний спосіб одержання і передачі якої здійснюється за допомогою всесвітньої комп'ютерної мережі інтернет. Згідно зі статистикою, більше половини користувачів інтернету не мають жодної гадки щодо загроз, з якими вони можуть зіштовхнутися, перебуваючи онлайн. Зараз інтернет обіспічує кілька операторів. У нас в районе в основном проводной интернет обеспечиваемый, это у Телеком. Мобильный интернет, кроме того, есть еще, который обеспечивается с помощью мобильных операторов, Киевстар, Стар, МТС. Есть даже 3G-сеть, это Интертелеком. В принципе, они все, ну, одна из них, допустим, у нас скорость побольше, у них поменьше, но в отношении защиты от, от таких именно безопасности, то они все равноценные. Никто не скажет, что один из злых лучше, другой хуже. Поэтому люди, которые пользуются интернетом, которые это благо, конечно, но должны знать, что надо быть очень аккуратными в работе с интернетом, чтобы обеспечить, обезопасить прежде всего свои конфиденциальные данные и данные пароли и логины, допустим, свои и данные, прежде всего, даже и карт, с помощью которых заходят и осуществляют транзакции в интернете. Все это надо защитить. Первое. Самое большее – это сейчас развито мошенничество, мошенничество по кредитным картам. Кредитные карты у людей многих есть, многие пользуются интернет-банкингом. И это выгодно, удобно. Не выходя из дома, осуществлять транзакции с внешним миром, получать деньги, отправлять кому-то деньги. Но так или иначе, человек заходит в интернете в браузер, заходит на ту старинку определенную, открывает ее, вот, значит, это записывает данные своей карты, чтобы осуществлять транзакцию. Все это можно, по идее, как бы там защищен компьютер не был, какое бы ни было вирусное обеспечение, все равно может так оказаться, что эти данные могут быть у мошенников. Потому что вирусное обеспечение, вирусы сами, сначала рождается, потом рождается средство, средство с ними защиты от вируса. То есть не всегда на шаг вперед в любом случае. Поэтому надеяться на то, что антивирус защитит от всех случаев, не надо. Если, допустим, человек работает, надо быть очень аккуратным. И с того компьютера, с которого он работает в интернете, если он осуществляет серьезные программы, работает серьезно или с деньгами, то на разные, разного рода сайты лучше не заходить на другие. Желательно вообще оградить себя от сайтов других непонятных, ну и первым долгом, конечно, такие как Одноклассники или ВКонтакте для этого лучше иметь планшет или другой компьютер, потому что, как раз социальные сети через социальные сети и проникают эти компьютеры, эти вирусы в компьютер, вот, ну и также следить за аккуратностью, если, допустим После транзакции удалять все, все, что там остается, после них не оставлять вот эти данные на экране, не оставлять их нигде, уже в временные файлы желательно удалять. Еще есть вариант, когда компьютер заражается, заражается вирусом, трояном так называемым, и значит, он через его с помощью осуществляет, ну, он как бы является источником, источником опасности уже для других компьютеров. Такая тоже не исключено. Но там уже против этого надо следить за то, чтобы антивирусные базы были все время новые, и время от времени очищать компьютер. А еще лучше переустанавливать систему время от времени. Вот. Чтобы потом не оказаться в таком, что даже вот бывает случаи, когда скорость компьютера падает. В интернете непонятно почему, а на самом деле там просто антивирусы, вирусы, ну, может быть, даже такие, которые. Ну, вот, и программное обеспечение может иметь не, не такие сбои, и так со сбоями и начинают загружать трафик и незаметно почему падает скорость тоже теперь еще электронная почта у людей тоже есть часто приходит пользуются электронной почтой почти все и часто приходит непонятно иногда так называемый спам да, но иногда его распознать трудно и человек влез, открыл там посмотрел, ну что там, что там заинтересован, открыл. И в это время еще загружается компьютер, червяк или так далее. То есть, если приходит какое-то непонятное сообщение, его лучше не открывать или антивирусом проверить. Лучше вообще не открывать от источника, который не вызывает доверия. Це вот вот, Отож, користуючись інтернетом, не забувайте, комп'ютери підключені до глобальної мережі, стають більш уразливими. І немає ніякої гарантії, що ваші дані не використовують інші.